Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. И в этом ролике мы будем делать вот этот вот фасад. Я уже его немножко начал. Вот такая у нас вот шероховатая поверхность, вот с такими вот кратерами, если вы обратите внимание. И для того, что когда мы будем здесь рисовать структуру, чтобы вот эти кратеры у нас не проседал раствор, нам надо это все перетянуть по первому разу. А затягиваем мы по первому слою обычным вот таким вот СТ-82 полимерная цементная смесь для приклеивания защиты пенополистирольных и минеральных плит. Почему именно она? Она идет, ребята, уже с армированным волокном и держится довольно-таки прочно. А основную структуру мы, конечно, будем делать нашего клея. Забиваем все наши поры и тем самым немножко выравниваем поверхность. Затянули мы наш фасад. Вот так он у нас перетянутый уже. На все это у нас ушло пару часов времени. И будем уже сюда рисовать нашу структурку и делать красиво. Приступаем к нашему фасаду. Нанесение фактуры, формирование рисунка. А готовить смесь для нашего фактуры я буду, ребята, вот этим миксером. Этот миксер компании фирмы Интертул. Цена его в районе 2000 гривен. Соотношение цены и качества, ребята, очень достойно. У данного миксера год гарантия. Что касается по характеристикам данного миксера, у него, ребята, две скорости. Первая, вторая. Все. Вторая. И также имеется регулировка оборотов. То есть от единички до 6. Но еще такая как бы характеристика, ребята, это как его мощность. Ну, я особо на мощность внимания не уделял. Меня интересовало, что в данном миксере есть такая вот именно очень интересная характеристика. Я вам покажу. Это у нас максимум 40 ньютон-метров. Видите? Обратите внимание. Мощность всего 1200. На первой скорости 400 оборотов, на второй скорости 700. Но ньютон-метров, это данная характеристика, я считаю, что очень важна. Не у всех брендовых производителей миксеров есть эта характеристика. Они пишут в основном мощность. Ну, так как миксер у нас постоянно он мешает, я считаю, что вот этот ньютон-метр это очень важная характеристика. В двух словах расскажу, что такое, допустим, ньютон-метр. Это крутящий момент, ребята. В двух словах сейчас я вам постараюсь объяснить. Мощность это как быстро автомобиль может въехать в стенку. А крутящий момент, ребят, это как далеко он в нее может зайти. Так что я считаю, что для данного миксера крутящий момент это очень важная характеристика. И на это стоит немножко еще тоже как бы обращать внимание. Ну, что касается по его комплектации, ребята, вот у него такой венчик идет в комплекте. Есть некоторые более дорогие бренды, в которых нужно венчик покупать отдельно. Я считаю, что это не есть хорошо, потому что если какой-то миксер стоит в районе 8000 гривен, то уже будьте добры, положите туда венчик. А мы будем работать по-простому, с простыми инструментами, с простым миксером и будем готовить наш раствор. Гарантия у этого миксера год. Я считаю, что за год он себя вполне окупит. Так что рекомендую, ребята, берите, и нет смысла переплачивать за более дорогой бренд. Ребята, ну а пока вы ищете, где купить этот миксер Интертул, модель DT0130, я иду наносить и формировать структуру. Если кому-то будет интересно, ссылочку на этот миксер я оставлю в описании. Переходите, смотрите и покупайте. Все, нанесли вот
Нанесли примерно слотом. Раз, два. Все, углы потом вернулись, сделали. Когда потянет первый слой уже. Не надо тебя залазить на углу. Не тратить время на откос на углы. Потому что сейчас можно зацепиться и полдня их выводить. Вот так. И вот такими вот движениями. Вот, движениями. Раз, два, в сторону. Полумесяца. Раз. Все. До свидания там. Раз, раз, раз. Все, нанесли и сразу формируйте рисунок. Вот. Раз, уходите в сторону. Это нанесение очень, ребята, хорошо стыкуется. То есть, если вы где-то стена большая, не сможете ее затянуть за раз, поднимите ее на 2 раза. Только делайте более хаотичные вот такие переходы, потому что место стыка у вас должно быть хаотичное, потому что если будет более ровно, будет бросаться в глаза. Вот так полностью весь фасад будем наш делать. Фактура у меня практически везде одинаковая, но единственное, что я хотел показать, место стыка, ребята. У меня спрашивали по поводу, как стыкуется это нанесение. Обратите внимание, вот оно видно, место стыка, как у нас идет. Оно у нас идет хаотично, и потом мы также хаотично это все мы уберем. Вот так, в принципе, выглядит наша фактура. Мы даем ей пару дней, чтобы она хорошо высохла. После этого мы чуть-чуть ее прошкурим грунтом глубокой пропитки и будем готовить поверхность под покраску. У нас здесь поверхность не сильно идеально ровная, но нам это подойдет. И растворчик вот такой вот по консистенции. Примерно вы поняли. И сейчас в течение 20-30 минут мы сделаем вот этот вот цоколь. Почему так быстро? Потому что ничего в этом сложного абсолютно нет. Ну что, теперь более наглядно мы это все продемонстрируем. Наносим наш раствор. В данном месте мы наносим цокольную часть, которая у нас утеплена пенопластом. Можно даже больше наносить. Старайтесь сделать более-менее так равномерно, чтобы у вас все это было. Но если у вас это не будет получаться, это не проблема. Так. И берем наш волшебный валик и прикатываем. Ребята, очень, кстати,
хорошо данное нанесение, так что так, раскатали, просмотрели все это дело. И я использую обычно другой валик, я использую обычно другой шпатель, но у меня его нет под руками. Мы будем использовать тем, что у нас есть. И вот так мы это наше дело все приглаживаем. Вот так оно все будет выглядеть. Наш тополь. Здесь немножко залезали. Но это не проблем. Это мы вернулись и все это дело исправили. Вот в таком формате мы будем делать весь наш цоколь. Наша поверхность, ребята, высохла, и теперь мы будем ее шкурить. Мы легкое прошкуривание делаем, удаляем все вот эти моменты. Вот так у нас должна выглядеть верхняя фактурка. Ребята, обратите внимание. Вот до того, как мы начали шкурить. И вот уже разница после того, как мы прошкурили. То, что касается цокольной части, вот у нас до того момента, как мы будем шкурить, а вот у нас уже после этого момента, как мы прошкурили. Разница особо не сильно заметна, но мы только поубирали наши излишние какие-то сопельки. Все это вышкурили. Ребята, все, подготовительный процесс у нас подошел уже. Мы подошли к нашему финишному, так сказать, слою. Это у нас будет грунт глубокой пропитки. И будем уже красить фасадной краской. Сейчас я вам покажу, как у нас все это выглядит уже перед покраской. Вот так у нас выглядит наша поверхность уже, готовая под покраску. Это у нас кора дерева. Вот так она у нас выглядит. Мы ее наносили просто на цементно-песчаную штукатурку. Кто-то из подписчиков у меня интересовался, как ее наносить. В этом месте у нас стык. Как-то я уже говорил по поводу него. Видите, как он у нас слился. И в принципе ничего у нас не видно. Вот так выглядит наш фасад. Сейчас мы его будем грунтовать. И уже колеровать краску в данный цвет. Фасад будем красить фасадной краской, а цоколь будем красить силиконовой краской. Выглядит, ну, у нас процесс грунтовки уже идет. Грунтуем мы фирмой Nanofarb. Довольно-таки неплохая фирма, ребята. Попробовал их красочку. Очень даже доволен, ребята, скажу. Эффект супер. Мы продолжаем. И вот укрепили, ничего не сыпется. Это, ребята, мы грунтовали грунтом глубокой пропитки фирмы Nanofarb. Очень даже, ребята, скажу, супер. Все хорошо. И погнали. Наших городских. С первого слоя все равно толком ничего не поймем, как бы, но будем стараться. Друзья, продолжаем делать наш фасад, и сегодня я бы просто хотел, чтобы вы обратили внимание на те материалы, которыми мы его делаем, ребята. Это у нас весь фасад мы делаем материалами фирмы Nanofarb. У них очень широкая линейка разных материалов, от лаков, шпаклевок, грунтовок, гидроизоляция. Также есть отделочные короеды, там барашек.
В принципе, все краски колируются, резиновые краски, силиконовые, но у нас здесь, мы на этом фасаде используем самые как бы бюджетные варианты. Это у нас краска Эко-Фасад. Цена данного ведра на 10-литровое ведро нам хватает на 100-120 квадратов. Мы здесь укрыли данный фасад в один слой. И посмотрите, какой у нас эффект, ребята, сразу. Да, это в один слой укрыл, и практически фасад наш уже весь светлый. То есть, в принципе, если еще раз покрасить его, и я думаю, что на этом можно закругляться. Но мы пока еще не определились с цветом. Мы идем от светлого к темному, и по просьбе заказчика сейчас второй слой будем немножко тонировать в другой цвет. Также эта краска очень хорошо колируется, в принципе, но чтобы вы понимали, более пастельные тона вам нужна база а более темные тона это уже база С, конечно. Цокольную часть, ребята, мы будем использовать краску силиконовую, это у нас Сил-Акрил. Но перед тем, как наносить краску, ребята, мы нашу поверхность прогрунтовали. Мы также использовали грунт фирмы Nanofarb. Это грунт глубокой пропитки, он как для внутренних, так и для наружных работ. У них также имеются концентраты, которые можно разводить водой. Очень широкий выбор. Заходите, смотрите, ссылочка будет в описании. Ну, а кто пожелает купить в нашем регионе, это у нас юг Одесской области, поселок Тарутино и весь этот район, вы можете данную краску приобрести в магазине «Все для дома», который расположен по улице Радостная, 33. И если какого-то компонента, то, что вы выберете в интернете, в магазине не окажется, вы можете это заказать. Это не проблема, у них существует доставка. В принципе, можно все заказать. Заходите, выбирайте, смотрите. Ну, а мы продолжаем наш фасад. Мы сейчас будем колеровать в более темный цвет, потому что мы еще как бы толком не определились, как оно у нас будет, но решили идти от светлого к темному. Мы переодеваемся и начинаем колеровать. Оставайтесь с нами, посмотрим, что у нас получится в конце. Определились с цветом. Цвет у нас вот такой вот персиковый получился. И мы приступаем к нашему, продолжаем, вернее, наш фасад. И сейчас мы будем это все дело укатывать, наверное, в один, а то и в два слоя еще сверху. Вот так у нас вот получается. Вот. Это второй слой у нас. Но еще укроем в один слой, ребята. Вот так вырисовывается наша картинка нашего фасада. Вот издалека с ней. И в конце видео мы приведем, полностью посчитаем, сколько денег нам стал этот фасад вместе с покраской, с фактурой, вот с этой фактуркой, с грунтовками. Вот так у нас процесс идет. Мы уже какую-то часть закрасили, даже больше половины, но у нас еще есть квадратов, наверное, 40 нам надо закрасить, может 30. И на сутки я оставляю сохнуть. Я не буду красить, хотя там производитель как бы говорит, что можно красить при температуре плюс 20 градусов. Второй слой можно наносить через 2 часа. Но второй слой мы нанесем через сутки. Дадим краске хорошо высохнуть. Так, ну что, наш фасад подходит к финишу. У нас нам осталось нанести последний слой. И у нас ушло где-то 1,5 ведра краски. Где-то уйдет у нас на эти 100 квадратов 2,5 ведра краски. Ну, какая-то часть краски даже еще останется. То есть вот так он у нас выглядит после 2 слоев. А красим мы, ребята, красочкой фирмы Nanofarb Эко-Фасад. На рынке довольно-таки молодая. Ну, качество, конечно, ребята, очень даже неплохое. Ну, а если кто-то пожелает, данную краску могут приобрести в нашем регионе, ребята. Это магазин, который расположен в поселке городского типа Тарутино, улица Радостная, 33. Там вы можете приобрести весь материал для фасада. Мы приобретали все там. Цокольную часть будем красить
вот такой вот красочкой. Это фасадная силиконовая краска Силакрил фирмы Nanofarb. Мы ее уже заколеровали. Сейчас я ее немножко взболтаю. Вот так мы ее взболтаем чуть-чуть. Меня кто-то моих подписчиков спрашивал, как ее красить, как красить вот эту фактуру. Вот, ребята, смотрите, как она красится. Ну, очень просто. Вот такие вот моменты желательно повнимательно и не спешите. Вот так у нас получается наш цоколь. Ребята, наш весь фасад выполнен краской компании Nanofarb. Мы использовали верхнюю часть обычную краску, а на цоколь мы использовали Силакрил. У них очень широкая линейка разных красок, грунтовок. У них есть резиновые краски, есть шпаклевки, акриловые, растворители, концентраты, силиконовые краски есть. Также есть возможность колеровать в разные цвета и доставка. У них есть доставка, можно заказать ее через новую почту. В принципе, это все достаточно. Заходите, ссылочка будет в описании, если кто-то пожелает купить. Ну, а для жителей нашего региона, это Тарутино, поселок Тарутино, Тарутинский район бывший. Вы можете данную продукцию купить в магазине «Все для дома», который расположен по улице Радостная, 33. Ну и также все остальные строительные материалы также можете приобрести в магазине. Вот такой у нас фасадик получился. Мы затратили на него, у нас ушло на эти 100 квадратов, мы потратили на материал 4000 гривен. Так что, если кому-то интересно, ребята, заходите, смотрите, делайте, ничего сложного нет. Все, ребята, закончили мы наш фасад. Вот так он у нас выглядит. Делали легкую фактурку и красили краской. Сейчас я покажу более-менее ближе. Вот так у нас выглядит наша верхняя фактура и цокольная часть. Солнышко немножко пригрело, и вот так у нас все наше играет. Еще система желобов будет. Но это уже другая история. Мы здесь, это у нас на песчаную штукатурку нанесено, кора дерева. Меня кто-то спрашивал, как можно нанести и можно ли вообще это нанести на песчаную. Вот здесь на штукатурку нанесено. И здесь тоже на штукатурку нанесена фактурка. Вот так это все выглядит. В заключение, фасад наш обошелся по материалу в районе 4000 гривен. Здесь около 100 метров. Мы потратили 2 ведра краски, 30 литров грунта у нас ушло. И где-то в районе 6 мешков у нас ушло смеси по 25 килограмм. Это у нас армировочная клеющая смесь была. Мы с нее формировали фактуру стены и также формировали фактуру цоколя.
Ну, кроме этого, нам понадобился еще краситель. Краситель у нас был терракотовый. На цокольную часть мы использовали силиконовую краску. Все краски, весь фасад полностью сделан одним производителем. Это Nanofarm. Мы применяли здесь грунты и краски данной фирмы. Если кому-то интересно, заходите, ссылочка в описании. Ну а на этом все. Кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, жмите колокольчик, чтобы не пропустить мое следующее видео. Я вам желаю добра, здоровья, до новых встреч. Пока-пока.